Вот и мы уже почти подошли вот к этой тропке. Вот, идем. Вот. Это монтальное место. Вот. Уже подходим. Видите, как мы далеко оторвались. И идем. Хорошая прогулка по лесу. Это очень хорошая вещь. Кому нравится гулять по лесу, ставьте, подписывайтесь на канал. Пишите в комментах, кто гуляет. Вот. И потом уже все узнают, как я гуляю. Я не гуляю, я бегаю. Вот. Сейчас скоро мы уже подойдем к нашему местечку, которое я вам покажу. Вот. И уже мы близко, очень близко. Господи. Устал я. Ну, потому что я устал, я бегаю быстро. Я в группе лидеров. А зачем эти овсянки? Ну, мама мне сказала. Зачем? Вот. Да. Идем уже. Подходим. Когда уже подойдем, ну там еще примерно где-то километров 3. Потом мы пойдем трешку. Потом меньше. Но я думаю, мы трешку не пойдем. Пойдем сначала восьмерку. Ладно, давайте пройдем трешку, восьмерку. Вот. А потом уже все начнется, окей. И мы уже подходим. Вот он, тропинка. Сейчас мы подойдем. Завтра я вам покажу 3 километра. А сейчас я вам покажу восьмерку. Это 2 километра. Вот. Мне нравится. Пишите в комментах, кто чем занимается, кто каким спортом занимается. Вот. Я уже лыжами занимаюсь 4 года. Как-то так. Или больше. Точно не помню. Вот. Где-то примерно 4, 5, 6. Вроде 6 лет уже как я занимаюсь. Вот. Вот уже подходим. Осталось немножко, совсем немножко. Потом обратно надо идти. Ну где там круг кончается? Вот. Сейчас мы с вами, мы дойдем до самой трошки и восьмерки, а потом пойдем обратно. А завтра я вам уже покажу и восьмерку, и трешку. Вот. А потом уже мы пойдем домой. Следующий ролик будет такой тоже прикольный. Надо в сапогах ходить, а я в кожаных иду. Вот. Новых. Уже сейчас мы подходим. Это мы его называем птичкой, потому что тут овраг такой птичий.